Первая точка общепита и нарушения буквально с порога. Сотрудник Роспотребнадзора фиксирует, при входе нет памятки. А в самом помещении отсутствует разметка, призывающая посетителей к соблюдению дистанции. Персонал не носит ни масок, ни перчаток, но при виде сотрудников решили быстро исправить свои ошибки. Комментируют, здесь пока пусто и заразить они никого не смогут. На что специалисты отвечают, средства защиты должны присутствовать даже во время готовки. Так повара не заразят друг друга. Масок нет. Дистанцию соблюдать. Дистанцию, без маски. Тут все много приходят и здесь снимают хамёшку. Обслуживать решали. Тоже, конечно, перчатки. Разметки нужны. Халаты же, перчатки же, маска же, и сразу спрашивают. В общем, кафе оставляет неприятное послевкусие. На очереди у специалистов другая точка общепита. Здесь есть и памятка, антисептик при входе и даже сами посетители в маске. Да только про разметку забыли. Комментировать администрация не хочет, не оправились еще от вчерашнего визита сотрудников Роспотребнадзора. Тех, кто пренебрегает ограничительными мерами, немало. В этом месте, к примеру, на первый взгляд есть все. Маски для посетителей, антисептики, памятки и даже разметки. Да только сам персонал санитарные правила не соблюдает. На них отсутствует спецформа. Сотрудники Роспотребнадзора собирают данные, при повторном нарушении выпишут штраф. Маски носите хотя бы вот так вот на подбородок. Сразу не стягивать. Вы разве не знаете, что их надо одевать? Чаще всего сотрудники Роспотребнадзора фиксируют несоблюдение масочного режима. Причины у всех нарушителей самые разные. У кого-то аллергия, кого-то подводит память, однако специалисты настойчиво напоминают гражданам о необходимости соблюдения элементарных правил поведения в условиях эпидситуации. Маски себе, как только посетители заходят, вы ее натягиваете на нос и рот и обслуживаете. При обслуживании у вас обязательно должна быть маска и перчатки, и у вас должна быть спецформа. Все хорошо, знаете. Статистика по ковиду в регионе стабильная. И чтобы снизить этот результат, Роспотребнадзор проводит такие рейды в ежедневном режиме. Для тех, кто считает, что покупатель всегда прав и отказы в обслуживании нарушения закона, отвечают следующее. В связи с эпидситуацией в стране это не будет нарушением его прав, потому что потребитель обязан соблюдать меры предосторожности, так же, как и хозяин объекта, на который он пришел. Рейдового мероприятия был выявлен ряд нарушений, таких как отсутствие масочного режима. Во многих случаях не соблюдается именно масочный режим. Также отсутствует индивидуальная специальная форма работников, составлены административные материалы, административные взыскания и будут выданы предупреждения на нескольких лиц. Также предписания заполняются, отдаются. Решение об ответственности за несоблюдение санитарных правил будет принимать суд. Как и раньше, нарушителям грозят штрафы. В разных регионах и размеры могут отличаться. Те, кого привлекут повторно, могут выложить уже до 1 000 000 рублей. Хава Гайзикова, Магомед Дидигов. Новости 24.